Так, сегодня 30.01. Гоняем. Ветра нет вообще. Вообще. Что-то нижние не хотят. Верхние что-то зацепились. Посмотрим. Блин, разогнал. Нету много. Много нету. И тех, что убирать надо было, и хороших, которых оставлять хотел. Дофига, короче, разогнал. Ничего. Значит, мои дикари кому-то нужней. Пусть держат. Хватит мне тут еще. Эти не захотели на посадочке. А те набирают потихоньку. Ветерочек ну, такой слабенький. Блин, капает еще, что дождь моросит. Вот так вот летаем. Ладно, пусть летает.